Видеожурнал «Горячий мастер» представляет камин, ошибки, дым в доме. Посмотрите на это замечательное фото, которое я получил, рассматривая лоты недвижимости. Здесь мы видим, в общем-то, обычную комнату, но я здесь нашел ряд ошибок, которые мы с вами можем обсудить и взять себе чужой плохой опыт на пользу. Перед нами есть сейчас камин, который вызывает у меня очень много нареканий. Естественно, этот камин, когда работает, он просто дымит в комнату, о чем говорит тщательная забелка его портала. Давайте рассмотрим его поближе и увидим, что у камина здесь снизу видны, значит, две дверцы, которые регулируют приток воздуха в колосниковую камеру. Колосниковая камера в камине запрещена, поэтому хоть одна будет у вас дверца, хоть две, все это глупость и ерунда. Эти дверцы нужно замуровать и не использовать. Колосники вынуть и использовать камин именно как подовое горение, чтобы дрова горели на дне камина без какого-либо колосника. Но тем не менее, вот видите, как здесь сейчас видите на картинке. Но все равно портал камина слишком, так сказать, рот камина слишком большой, портал завышен и нет никакого зуба. Зуб – это то, что вот опускается вниз, немножко часть камина, и огонь должен гореть немножко за какой-то перегородкой, которая опускается сверху из-под портала. То есть нужно организовать какой-то козырек, чтобы дым или горячий воздух создавали какую-то шапку теплую в этом камине и формировался ток газов в дымоход. То есть чтобы дыму было легче бежать в дымоход, чем выходить в это открытое пространство в помещение и в дом. Если правильно оформить козырек камина, который находится внутри этого портала, внутри этого зева, этого камина, то козырек будет сам по себе еще и нагреваться. Будет хорошо нагреваться и излучать тепло в само помещение, которым находится этот камин. То есть, если представьте, что он наполовину закрыть это пространство какой-нибудь шторкой из железа, то камин будет работать гораздо лучше, и вот это железо будет также нагреваться и будет излучать тепло внутрь дома. Потому что иногда бывает, что камин практически весь закрывают какой-то железной шторкой, оставляют какое-то небольшое отверстие, через которое подкладывают дрова и из которого огонь видно. Если сделать эту шторку металлическую, чтобы она крепилась там, так сказать, стационарно, то камин будет работать гораздо лучше. Но можно сделать шторку под наклоном, чтобы вот эта шторка уходила вглубь камина туда. В таком случае камин может работать немножко по-другому, и у вас есть вариант поиграть, так сказать, тем или другим вариантом. Один из этих вариантов будет работать лучше, поэтому вы сможете, в общем-то, выбрать. Вы можете одну и ту же вот эту шторку крепить в двух, так сказать, положениях, чтобы испытать, как все это будет работать. И все. И я считаю, что если у вас достаточный диаметр дымохода, прямолинейный, без всяких углов, то камин, в общем-то, должен работать. Если дымоход вынесен выше конька, если труба как следует, значит, выполнена или утеплена. Никаких проблем больше нет, как и не о чем больше говорить. Но давайте посмотрим. Здесь на этой картинке еще и была лестница, которая выглядит очень, в общем, традиционно. Лестница на второй этаж, здесь комната со вторым светом. Здесь я ничего не могу добавить про второй свет. Второй свет – это плохо, если вы живете не на юге. Но видите, у этой лестницы балясины, это вот те самые столбики, на которые держатся перила, они стоят шагом в 1 метр. Или, может быть, меньше 1 метра. Это очень плохо, это ненормально. Балясины должны стоять на расстоянии 12 сантиметров друг от друга. Это сделано для того, чтобы даже голова самого маленького ребенка не пролезла через вот эти балясины. Или чтобы, если у вас есть дома собаки, то тогда шаг балясин должен быть 6-7 сантиметров. Потому что собаки падают через вот эти балясины просто на пол и разбиваются. Красная собака упала у моих друзей, и, в общем-то, больше ее нет. Поэтому, если вы бережете этих людей и животных, которые живут с вами, то вот эти балясины нужно ставить по всем нормам. Они должны стоять часто. Вот и вся тема. Уважаемые зрители, вы можете задавать вопросы любой сложности по вашей стройке, реконструкции, планированию участков, домов и всего, что относится к строительству через WhatsApp. Перед вами
номер WhatsApp и номер телефона горячего мастера. Это совершенно разные номера. Жду ваших вопросов.